Собака кашляет дома. Что нельзя и что можно сделать прямо сейчас? И сначала послушайте звук. Сухой, гудящий, приступом, чаще трахея. Влажный, с хрипом, после нагрузки или ночью. Может быть сердце или легкие. Это разные диагнозы и разные лечения. Что можно дома прямо сейчас? Снизить нагрузку, перевести на шлейку вместо ошейника, увлажнить воздух. Сделать ингаляцию обычным физраствором через небулайзер. Это безопасно, увлажняет слизистую и облегчает кашель. Чего нельзя? Назначать сами кортикостероиды и антибиотики. Это рецептурные препараты, и без диагноза ими легко навредить. Если кашель не уходит за 2 суток или собака задыхается, это уже не лечим дома. Запишитесь на консультацию в Софтвет.